paquet d'émotions pour vous saluer cette soirée-là. Bonsoir, bonjour. Alors, je vous salue de mon plein cœur dans cette troisième leçon consacrée aux gens qui font leurs études à l'université. Bon, non, pas à l'université, mais aux écoles. Иногда вот так вот приходится снять очки, приветствую всех теперь на русском, для того, чтобы осознать уже не заслепленными глазами, реальность диктует нам 1 сентября, начало учебного занятия, и вскоре мы погружаемся уже в третью тему, посвященную школьным топикам, то есть темам, которые мы встречаем в рамках учебных заведений школы. Сегодня les grandes vacances, то, о чем я уже успел сказать на французском языке, большие каникулы, летние каникулы. Итак, принцип или концепт урока один и тот же. Вначале я прочитаю тему на французском языке, читаю так, чтобы можно было за мной легко повторить. Мечтал в детстве о том, чтобы с правильными, идеальными, нужными звуками, реальными французскими звуками мне кто-то прочитал темы, которые мы разбирали в школе, чтобы я знал, как о них можно было бы говорить на французском. Об этом будет вторая часть, где я буду задавать вопросы, читая их, и отвечать на них сегодняшнего урока. Поехали! Вначале то же самое мы должны уметь представиться. Je m'appelle, mon nom est, j'ai 12 ans. Je vais à l'école. Cette année, je suis en 4e. Chaque année, les écoliers russes ont 4 vacances. En automne, en hiver, au printemps, en été. On aime mieux les vacances d'été parce qu'elles durent 3 mois. Juin, juillet, août. En été, il fait beau temps, il fait très chaud. Le soleil brille dans le ciel bleu. Tout est vert. Tout est vert. La nature est belle. Il y a beaucoup de fleurs multicolores dans les jardins. On passe les vacances à la campagne, à la dacha. En français, il n'existe pas de dacha quand même. Alors, dans la langue française, en французском языке, есть слово la résidence secondaire. Alors, mais en russe, on dit la dacha, ce que nous sous-entendons, cher français, si vous le regardez, comme un mot à l'origine française. Alors, au bord de la mer, on passe les vacances à la campagne, à la dacha, au bord de la mer ou de la rivière, à la montagne, à la colonie de vacances ou en ville. À la campagne, on va dans la forêt, on ramasse des champignons et on cueille des fraises. On aide les parents et les grands-parents dans le jardin. On arrose des fleurs et des légumes. À la mer, on nage, on bronze au soleil, on joue dans le sable jaune et chaud. On fait du bateau, on joue au volleyball. Sur la plage, on observe les bateaux. À la rivière, on pêche à la ligne. À la montagne, on fait des promenades, on fait du feu ou pique-nique, on couche sous une tente. C'est chouette. À la colonie de vacances, on fait du sport. On court, on saute, on joue au foot, au volley, au basket, au tennis. Le soir, on chante, on danse, on raconte des histoires amusantes. On écrit des lettres aux parents. C'est formidable. En ville, on fait du vélo, du roller, on joue avec les amis. Le soir, on lit des livres, on regarde la télé, on joue à l'ordinateur, on écoute de la musique. Quelle chance nous avons de vacances! Quelle chance nous avons des vacances! Перевод. Вступление, как обычно. Je m'appelle, меня зовут, мое имя такое-то, мне столько-то лет, мне 12 лет. J'ai 12 ans. Я хожу в школу в этом году, я в 4 классе. Перевожу весь текст. Каждый год русские школьники имеют 4 выхода на каникулы. Осенью
зимой, весной, летом. Больше всего предпочитают летние, потому что они длятся 3 месяца. Июнь, июль и август. Летом стоит хорошая погода, очень тепло, светит солнце в голубом небе. Все зеленое, природа прекрасна, красивая, много разноцветных цветов в садах. Проводит лето, или проводим лето, также можно перевести, каникулы на даче или в деревне. Дальше на берегу моря или речки, в горах, в лагере или в городе. Надо на даче в деревне. Можно ходить в лес, и ходят в лес, собирают грибы и собирают ягоды. Здесь 2 глагола. Собирать грибы будет ramasser des champignons. Ramasser des champignons. Собирать грибы. Cueillir des fraises. Собирать ягоды. Другой глагол для ягод собирать. Рвать. Да? Cueillir des fraises. А грибы подрезаем. Поэтому ramasser, как тетрадки. Тетрадки учитель собирает в классе. Ramasser, так и champignons. На море плаваем, соответственно, нет, чуть раньше надо перевести, помогают родителям и бабушки, и дедушки в саду, поливают цветы и овощи. На море плавают, загорают под солнцем, играют на песке, в желтом песке и горячем песке, пускают кораблики, играют в волейбол на пляже, наблюдают за кораблями. На речке сидят с удочкой и ловят рыбу. В деревне, точнее в горах, совершают прогулки, разжигают огонь или пикник устраивают, спят в палатке. Это великолепно, это отлично, вообще здорово. В летнем лагере занимаются спортом, бегают, прыгают, играют в футбол, волейбол, баскетбол, в теннис, вечером поют, танцуют, рассказывают смешные истории, пишут письма родителям. Это великолепно. В городе занимаются велосипедом, катаются на роликах, играют с друзьями. А вечером читают книги, смотрят телевизор, играют на компьютере, слушают музыку. Какая же тут дача? Все-таки какое-то счастье иметь, или мы имеем каникулы. Теперь рассказываем, отвечая на вопросы. План техники действия такой. Я читаю вопрос, перевожу его и отвечаю на него. Présente-toi. Представься. Je me présente. Я представляюсь. Je m'appelle François. André. Кирилл, Cyril, Cyril. Comment t'appelles-tu? Что я, собственно, и сделал. Как тебя зовут? Je m'appelle. Vas-tu à l'école? Ты ходишь в школу? Oui. Je vais à l'école. Да, я хожу в школу. À l'école. Quand avez-vous les vacances? В школе, когда у вас каникулы? Donc, à l'école, nous avons les vacances en automne, en hiver, au printemps et en été. Quelles vacances aimes-tu mieux? Et pourquoi? Какие каникулы ты больше любишь? И почему? Alors, j'aime mieux les vacances d'été parce qu'elles sont les plus grandes. Elles durent 3 mois. J'aime mieux les vacances d'été parce qu'elles, les vacances, sont les plus grandes. Elles durent 3 mois. Les vacances d'été. Combien de mois durent-elles? О чем мы только что и сказали. Предыдущий вопрос был. Какие каникулы ты больше любишь и почему? Quelles vacances aimes-tu mieux et pourquoi? И мы ответили, что наибольшие по длительности каникулы мы любим. Мы любим больше каникулы летние, да, они длятся 3 месяца. И вот еще один вопрос об этом, опять же. Les vacances d'été, летние каникулы. Combien de mois durent-elles? Сколько они длятся по времени? Juin, juillet, août. Месяцы, да? Juin, звуки. Juin, juillet, июль. Août, или août, как хотите. L'Académie française nous le permet. Позволяет французская академия говорить août или août на ваше усмотрение. Ответ соответствующий. Les vacances d'été durent 3 mois. И перечисляем месяцы. Juin, juillet, août. Quel temps fait-il en été? Какая погода летом? En été, il fait beau temps. Il fait beau, il fait très chaud. Où passes-tu l'été? Где ты проводишь лето? Je passe l'été à la campagne. Я провожу лето в деревне. Fais-tu du sport? Du vélo, du bateau, du roller? Занимаешься ли ты спортом, велосипедом, занимаешься на лодке катаешься, или кораблики пускаешь, или занимаешься роликом катать, на роликах ездишь? Alors, je fais du sport, oui, je fais du vélo, et aussi du bateau, parfois du roller.
Да, я сейчас только что ответил на вопрос, сказав, что я занимаюсь спортом. В каждом наилучшем ответе это звучит ответ на вопрос, исходя из того, как построен вопрос. Угу. Если хотите ответить уверенно, 100% правильно, отвечайте так, как написано в вопросе. Соответственно, fais-tu du sport? Oui, je fais du sport. Fais-tu du vélo? Oui, je fais du vélo. Alors, joues-tu sur la plage? Играешь ли ты на пляже? Oui, je joue sur la plage. Да, я играю на пляже. Nages-tu? Oui, je nage. Ты плаваешь? Я плаваю. Bronzes-tu au soleil? Non, je ne bronze pas au soleil. Ты загораешь под солнцем? Нет, не загораю. Опасно. Или же соглашаемся. Oui, je bronze au soleil. Да, я загораю. Бронзируюсь. Aides-tu les parents? Aides-tu tes parents dans le jardin? Помогаешь ли ты родителям в саду? Oui, j'aide mes parents dans le jardin du Luxembourg. Dans le jardin. Да, я помогаю своим родителям в саду. Arroses-tu des fleurs? Arroses-tu des fleurs? Ты поливаешь цветы? Oui, j'arrose les fleurs. Oui, j'arrose mes fleurs. Да, я поливаю цветы, я поливаю мои цветы. Vas-tu dans la forêt? Vas-tu dans la forêt? Oui, je vais dans la forêt. Oui, je vais dans la forêt. Ты ходишь в лес? Да, я хожу в лес. Cherches-tu des champignons et cueilles-tu des fraises? Cherches-tu des champignons et cueilles-tu des fraises? Ты, когда ходишь в лес, ты ищешь грибы и собираешь ягоды? Oui. Je vais dans la forêt, je cueille des fraises, et je ramasse les champignons. Je cherche les champignons. Я ищу грибы. Je ramasse des champignons. Я собираю грибы. Je cueille des fraises. Я собираю ягоды. Ты ходишь по ягоды? Vas-tu à la montagne? Ты едешь в горы? Oui, je vais à la montagne. Couches-tu sous une tente? Couches-tu sous une tente? Ты спишь в палатке? Oui, je couche sous une tente. Je vais à la montagne. Je vais à l'école, mais aussi je vais à la montagne. Я хожу в гору. Je couche sous une tente. Je couche sous une tente. Allumes-tu un feu? Allumes-tu un feu? Oui, j'allume un feu. Ты зажигаешь огонь, костер? Да, я зажигаю костер. Fais-tu des promenades? Oui, je fais des promenades. Ты совершаешь прогулки? Совершаю. Avec qui? Je fais des promenades avec mes amis et mes parents. Je fais des promenades avec mes amis et mes parents. Mes amis et mes parents. Я совершаю прогулки с моими друзьями и родителями. Que fais-tu le soir? Que fais-tu le soir? Que fais-tu le soir? Что ты делаешь вечером? Alors, je lis les livres, je regarde la télé, je joue à l'ordinateur. Не нужно вычеркнуть, нужно подчеркнуть. Alors, я читаю книги, смотрю телевизор, играю на компьютере. Таким образом, я так отвечаю на вопросы, выставляю представление о том, как же отдыхал летом. Я рассказал о своих больших и наиболее значимых для себя каникулах, которые по-французски называются les grandes vacances. Nous sommes maintenant сейчас лето. Каким образом правильно потратить это, вы уже поняли. Смотрите уроки, посвященные французскому языку, для того, чтобы наиболее качественно подготовиться к началу учебных занятий. Смотрите видеокурс «Учимся французскому языку» на примере топиков в школе, французский для школьников. Учите французский. Au revoir.